7.05.24. Инаугурация. В Москве угрюмо, мрачно выпал снег. Центр перекрыт, усилены кордоны. В Европе карлик вызывает смех. Его презрели Шольцы и Макроны. Минобороны поприжали хвост. Награбили мерзавцы слишком много. Зам Шойгу расхититель и прохвост, ему в СИЗО указана дорога. Показывает Путина дворец фильм ФБК. Пройдем по амфиладам. Наврал народу президент подлец. Пора импичмент дать кремлевским гадам. Мне с политологами на перегонки скакать по веткам мракобесной власти, как русскому поэту не с руки. Избави, Бог, меня от той напасти. Я образ обезумевшей страны создать пытаюсь, факты изучая. За резкость вы простить меня должны. Я за страну болею и страдаю. Прошла инаугурация в Кремле. Козла впустили в огород Кабмина на 30 лет. И дольше на земле царили Грозный и Екатерина. А крошка Цахис третьим стал царем, и с ним его бандитская малина. «Когда подохнет, вольно мы вздохнем», — сказал поэт для вразумления сына.